Добрый день, друзья, коллеги. Хочу поделиться с вами очередной нашей новостью. Заехал к нам вот такой Mercedes AROX. Мы ему делаем предпродажную подготовку. И сегодня же вечером его клиент забирает. Вот. Данный Mercedes AROX 4142 модификацию имеет. Колесная формула 8/4/4. Вот такая. Вот такой красавчик. Это бетоносмеситель. 17,6 кубических метров. Данная цистерна. Он очень огромный, очень огромный. Не вылазит он весь ко мне в объектив. Вот такая лесенка у него есть складная для обслуживания площадочки разгрузочной. Приемная вороночка такая. Разгрузочный лоток. У него можно регулировать вот так вот ручечкой. По горизонту он так регулируется. Ручку крутим. И вот он выходит. Также она поворачивается тут. Как хочешь. Мне очень понравилось на нем устройство. Это водяной бак на 500 литров, который управляется под давлением воздуха. Вот так даешь воздуха ему, пошла водичка, и она идет вот сюда. Помогает разбавить, наверное, вязкость бетона, а также смыть, обслужить разгрузочную платформу. Данную установку производит фирма Liebherr. Такой насосик у него. Не знаю, ну вот, чтобы было понятно, где-то бампер передний от земли, ну, метр точно. Очень интересный аппарат. Сейчас покажу его в салоне. Сейчас ребята проведут ТО, ведут в эксплуатацию его. Сегодня вечером он поедет уже работать. Он также оснащен климат-контролем. В принципе, все кнопочки все похожи. Панель Актроса. Руль немножко изменен, как наклон самки водителя. А так все остальное все так же. Тахограф, флипборд, кнопка экстренной помощи, подсветочка такая у него интересная. Надо почитать более подробно характеристики данного автомобиля. Если у вас будут вопросы, оставляйте в комментариях свои вопросы. Я буду стараться максимально оперативно отвечать на них. Сейчас попробую прокатиться на нем. Тут шланги какие-то. Я YouTube снимаю. Закрой двери нормально. требует заправиться.
панелька вот такая, ну, прям красота. Об этой функции я вам рассказывал. Оценка водителя при вождении. Сейчас попробуем прокатиться на нем. Я еще не ездил на таких машинах. Машина специальная. Вот так он в зеркало смотрится. Прям. Как я говорил, когда едешь на новом автомобиле, сидишь, управляешь, знаешь, что сейчас его получит клиент. Волнительный момент такой. Был в автомобиле на продажу. Руль легко-легко крутится вообще. Прям, не знаю, мизинчиком. Ну да, ощущение не как в Актросе 100%. Видно, что управляешь спецавтомобилем по посадке, как машина вообще едет. Ощущения прям другие. Прикольно поворачиваются передние оси. Выворот передних осей. Не знаю, видно, не видно вам. Очень интересно. Клиент на Магнуме ожидает ремонта, заезда на детектор люфтов, на дефектовку с дальнейшим уже ремонтом. Такой Магнум, бортовичок. Как руль поворачивается, обалдеть просто, просто обалдеть. Я прям приятно впечатлен. Не знаю, у меня в Октавии легковой так не рулится. Короче, что я вам скажу, друзья. Машина очень приятная, очень приятная. Я изучу ее характеристики. Буду вам отвечать в комментарии, если у вас будут вопросы. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем до свидания.